Так. Угу. Значит. Да. Пора бы снять новую игрушку. Да. Так. Но сначала нужно все убрать. Кофе. Я не хочу спать. Мне все нормально. Так. В очках или без очков? Наверное, в очках. Начинаем. Всем здорово, с вами... Блин, а во что я буду играть? Во что я буду играть? Точно. Вот в эту. Нет, вот в эту. Точно. Точно. Я знаю, во что я поиграю. Блин. Значит. Всем здорово, с вами Бровин, и сегодня мы поиграем в игрушку под названием Alien Charm Как же меня задолбали эти игры! Блин, что это за херня? Чё? Здравствуй, Гена. Это челлендж. Челлендж? Да, челлендж. И суть его выжить в необитаемом лесу. Да, в лесу. Да ладно, серьезно что ли? Рядом с тобой лежит сухпайок. В нем пропитание на день. Ты находишься в лесу, где никого нет. В смысле никого нет? Вон оператор Я стоит. сказал, тут никого нет. Не, ну а... Нет, Ладно. этот лес необитаем, так что на цивилизацию можно даже не надеяться. Ну, в смысле не обитаем? Там дорога, вон поезда что-то... Да не, а если я, допустим, убегу? Бежать нельзя. На этот лес наложены страшные чары. Окей. Хорошо. Ох. Так, ну, окей. Все хорошо, да, в принципе, всё. Я в панике. Щет. Но, в принципе, если это челлендж, значит я его выполню. Почему? Я не знаю. Но, допустим. Я так понял, что это сухпайок. Блин. Это рекомендация будет. Так, ладно. Рекомендация это на последнюю оставляем всегда. Щит. Все, ничего. Капец. Честно? Капец. Серьезно, и мне нужно целый день с этим выживать. У меня такое чувство, что я серьезно, я выживу. И не просто выживу, у меня еще что-нибудь останется здесь. Серьезно, фрикадельки, гуляш, блядь. Каша. Разогреватель. Серьезно, костер устроить можно. Блин. Шпик. Пюре. Шоколад. Блин, чай. Вот если бы тут еще воду положили, вот вообще охуенно. Так, сори, чайка не попью, блин. О, сливки. Кофе. 3 пакета сахара. Что это? Таблетки какие-то. Это, наверное, на всякий случай, чтобы сдохнуть, если что. Перец. Блин, повидло яблочное. Серьезно? Спички. Водоветроустойчивые. Не, ну это охрененно. Вообще молчу. Рагу из овощей, паштет. Что это за херня? Салфетки дезинфицирующие, охрененно. Не умру, если клещ укусит, наверное. Поливитамин. Салфетки, ложки, нож. Да... Что это? Фарш. И с этим я буду выживать целый день. Серьезно?
все нормально, все нормально. Да, подожди, пока продают. Это, конечно, все хорошо, согласен, да. Все просто охрененно. Я смогу с этим выжить целый день, в принципе. Тут даже вон там расписание лежит на завтрак, обед и ужин. Это охрененно, но мы ж не будем жрать это все холодным. Поэтому как бы нужно разогреть, а чтобы разогреть, по идее, нужны палки. По идее. Но это не точно. Давайте попробуем воспользоваться тем, что есть. Я не знаю. Я не знаю, так она разжигается. О, holy shit. О, охуенно. Жиза. Охуенно. Ладно, потом погреемся. Топ. Ну, не знаю, должно получиться. Ребят. Короче, оператор пока отошел. Гречка, я вам скажу, охуенная. Если считать, что с утра я ничего не ел, это охуенно. У меня почему-то такое чувство, что я снимаю это видео только для того, чтобы выйти на природу, блядь, и пожрать здесь. В общем, ребят, шел уже 4-й час, ну идет 4-й час. Оператор взял фрикадельки и ушел. Я сказал, что он сказал, что он вернется, но что-то странно. Что его реально долго нету уже, вот 4 часа, блин. Ну, короче, я не знаю. Давайте, короче, сейчас что-нибудь попробуем поделать, блин. Ну, серьезно, не скучать же здесь целый день. А прожить в лесу довольно сложно. Довольно сложно. Поэтому давайте, короче, попробуем сейчас, знаете, пройтись вперед. И я не знаю, вот сюда сходим, может найдем другое место, где можно посидеть. Да. Like you only talk to him and you know it. Don't act like you don't know it. All of these things people told me keep messing with my head. Should've picked honesty, then you may not have thought. Ну, короче, ребят, я не знаю, я вот нашел место. В принципе, оно обитаемое, даже очень обитаемое, здесь грязно, но в принципе вот это место я хочу расчистить, и я думаю, я вернусь вечером. Ну, в смысле, мы вернемся вечером. Я-то здесь буду, конечно, потому что а что мне еще делать? Вернемся вечером, я не знаю, костер устроим, наверное. Сейчас буду подготавливать пока костерчик, а потом зажгем. Ближе к вечеру, надо же отдыхать, типа. И греться у нас ночи тоже, извините, не майские. Или майские. Сейчас и... Короче, встретимся вечером. Ребят. Короче, ну, пока еще вечера нет, я решил немножечко тут... Я думаю, всем интересно, откуда, черт возьми, взялся Саня. Честно, это большая тайна, и я вам ее не расскажу.
Да, нужно же как-то закрывать эти дыры. С Саней, короче, мы решили тут немножечко так вот позаниматься херней, потому что иначе это никак не назовешь. Короче, мы такие типа подумали немножко, так подумали. Да, я решил лично для себя открыть сезон купания. Я идиот? Да. Когда умеешь плавать, понимаете, да? Фу, бля. О, щет. На. У нас вода радиоактивна 100%. На, возьми. Вылезти не можешь. А не легче за эту взять? Действительно смешно. Короче, ребят, реально пиздуем греться. Увидимся где-то вот, где-то на сборке костра. Поехали. Снялся. Так. Ну, короче, ребят. Короче, вот так вот. А, ну да, там же она не горела, эта кнопка. Угу. Короче, ребят, ну, потихоньку, так, знаете, все начинается с малого. Мы потихоньку разжигаем этот костер. Потихонечку, так, понемножечку. Нам интересно единственное, вот сейчас, что? Как мы его будем тушить, блядь? Никак. Но это другая история. Вот труса. О, все охуенно. Да. Все охуенно. Если сейчас загорит. Мне интересно, что там шипит. Таблетка твоя. Нет, я ее Да нет, другая. Которая разжигает такой. Все, возможно. Серьезно, не хочешь погреться? Да я и так греюсь. Да. О, мне серьезно, мне так. О, ребят. Ох, костерчик просто. Заебись, ребят. Ну я думаю, мы хорошо провели время. Мне серьезно, мне тепло, охуенно. Просто, знаешь, просто так хочется лечь сейчас и уснуть. Если не считать клещей и тараканов, то это... Тараканов нету в лесу, клещи есть. Вот если не считать этой хуйни, то вообще здесь класс. Знаете, атмосфера такая крутая, блядь. Костерчик. Можно насрать. Блять. Когда испортил атмосферу. Я вот сейчас боюсь, знаешь, такой, короче, проведу лицом, такой хуяк, и ты такой, Геныч, я такой, чё? Брови. А у меня брови сгорели нахуй. Ну да. Ох, короче, серьезно, я не знаю, вы не почувствуете это, конечно, но Говном завоняло. серьезно, очень тепло, блять, жарко даже. Охуенно. Короче, ребят, мы выполнили челлендж. 24 часа в лесу. Но я не думаю, что 24, сейчас что-то ближе к 8. Вот, 7 часов, там что-то 7 с копейками. Но, А может 9.
Но это круто, это лайк. Ребят, поставьте лайк. Вам лучше, и мне лучше. Короче, давайте еще последим за костерчиком немножко. И еще раз привет, в общем, ребят, снимаю сейчас дома. Да. Конец видео, да, вот проблема, короче, в том, что у меня было еще запланировано пара вещей таких, короче, ну, прикольных, я уже придумал, вся фигня, вот. Но такая проблема, короче, случилась у меня, просто закончилась память на флешке, потому что я ее забыл очистить, я не знаю, блин, почему она так заполнилась быстро, блин, я не знаю, короче, ну, немножко не успели заснять, но так вообще мы, в принципе, мы большую часть уже засняли, и видео вышло, потому что ждать следующего дня уже не кайф, точнее, сегодняшнего дня. Заново зажигать костер, это как бы немножко, ну, блин, как, во-первых, мы найдем еще опять палки, блин, это, конечно, не так критично, да, не так сложно, можно поискать, но серьезно. В общем, ребят, я не знаю, да, сейчас уже 0:27 понедельника. Это означает, что сегодня, может, завтра, тоже вот примерно в такое время, чуть попозже даже, выйдет видео, игра точнее. Не это видео, а другое видео, следующее уже. Короче, сейчас нужно дождаться, ну, БК-монтаж сделается, да, в смысле, когда видео рендерится, выложить его надо. Ну и, в принципе, все. Короче, на этом мы заканчиваем наше видео. Подписывайтесь, ставьте лайки, вступайте в группу ВКонтакте. И всем удачи и всем не болеть. Как мне. Потому что я идиот, у меня еще горло болит, блин, немного, короче, а я прыгнул в воду, блин. 10 градусов. В общем, не занимайтесь такой херотой. За это мы это мы сделаем за вас. Вот, все. Короче, давайте.